родительский контроль. Когда ты звонишь, допустим, девушке или другу, брат всегда с тобой, он дышит твою трубку. Он поставил сервер величиной с вокзал, туда пишется все, что ты когда-либо сказал. Сервер перегрелся, и брат пишет на бумагу: все по старинке, сынок, все для твоего блага. Думаешь о доме, ты не думаешь о доме. Брат тебя пингует, даже если ты в коме. Если кто-то порой, ты отвечаешь головой. Большой брат следит за тобой. Думаешь о доме, ты не думаешь о доме. Брат тебя пингует, даже если ты в коме. Если кто-то где-то порой, ты отвечаешь головой. Большой брат следит за тобой. Спасибо большое.